самокат. Растают, как ребята, подарили на самокат. Так пристали, что отец согласился наконец. Говорит отец двум братцам: сам я с вами не пойду, разрешаю вам кататься только в парке и в саду. На бульваре старший брат обновляет самокат. Младший брат не удержался и по улице помчался. Подлетел вперед так скоро, что не видел светофора. Вот без тормоза один он попал в поток машин. Так и есть, что он споткнулся, под машину подвернулся. Но водитель был умелый, мальчишки руки целы. Жив остался в этот раз, слезы катятся из глаз. Можно ехать по бульвару, по дорожке беговой, но нельзя по тротуару и нельзя по мостовой.